Практика показала, что ПКВМ все-таки в части управления компьютером работает. Однако есть небольшой нюанс, который дома я могу провернуть на своих компьютерах, потому что я их вижу и слышу. А вот для удаленной работы это совершенно не подойдет. А вот и нюанс. Нужно успеть нажать Reset Human Interface Device, чтобы попасть в BIOS. Почему-то при перезапуске компьютера отключаются клавиатура и мышь. Это можно восстановить, просто перезапустив их программно через интерфейс. Вот здесь кнопка Reset Hit. Однако это нужно успеть сделать.